What a legend. Oh, he's like, what the fuck is that shit? Ты смотри, Лера, отстань, подожди. Ругается? Сеньор Потолок приветствует вас. Акция. Закажите потолка по цене одного. Соня, как вы себя чувствуете в женской команде? Себя прекрасно, но с одной другого. В основе. Ясно. Вероника, свое название город Ижевск получил по реке. Ну и чё, мяу? С добрым утром? Потрясающая картинка.
Чувак, блин. У нас свои съемки, да? А дальше что делать будете, парни? Они пролезли. Ой. Чего? Это подстава. А как они полезли? What are those animals? Clip springers. Oh my gosh, it's right. Okay. Mm-hmm. What's the deal? Ooh, oh. Oh God. He's gonna do something. He's gonna jump. Oh my God. There he goes. Oh, honey. How many of the juice? Oh, he's a good boy. He's a lovely boy. Oh, there's funny people. Isn't he magnificent, Hugo? Yeah, he's really. ¡Un pitillo, José! ¡José! ¡Es que no! ¡No tengo pitillo! ¡Joder, cómprate uno! ¡Que me dejes en paz, que estoy trabajando! ¡José, tienes un pitillo! ¡José, tienes un pitillo! ¡Mierda, que te mato! ¡Ay, para! ¡Ay, pitillo, hombre, que no te pitillo! ¡Cómprate pitillo! Siempre estás pidiendo pitillos a la gente. ¡Cómprate tus propios pitillos! Pero, José, tienes un pitillo, José, un pitillo. ¡Manuel, Manuel, que no te doy pitillos, hombre! ¡Cómprate tus pitillos! ¡Déjame en paz! ¡Rata de mierda! ¡Cómprate tus pitillos, hombre! ¡Déjame en paz!
doing, Lolo? Baby. Bless you. Bang.
печаль. Молодец. Свет над миром стоящий. Печаль, Деловежская пуща. Птица счастья завтрашнего дня. Звеня. Вы птица счастья завтрашнего дня. А, в Африке город до такой вышины. Ты мне руку сейчас откусишь! Мороженый! Смачно? Ну. Мама.